Что общего у Платона, современного общества и сериала «Черное зеркало»? Все начинается с книги, написанной 2400 лет назад. Почему этот труд до сих пор читают, обсуждают и боятся? Сейчас разберемся. «Государство» – это первый западный текст, в котором есть полная концепция политической философии. Это вообще одно из самых влиятельных произведений за всю историю философии. Платон написал его под впечатлением от разрушительных последствий Пелопоннесской войны, которая вскрыла ряд политических проблем афинского демократического строя. И так же, как и остальные произведения, он написан после казни Сократа, философа и учителя Платона, разделившего всю античную философию на «до» и «после». Все труды Платона выстроены как диалог нескольких собеседников на какую-то абстрактную тему – о душе, о знании, о любви или, как в случае государства, о справедливости. Начинаются они обычно с так называемой рамочной композиции. Например, Сократ встречает на улице своего знакомого Федра, замечает у него под плащом свиток с речью Лисия, знаменитого оратора, и предлагает разобрать речь под раскидистым платаном, потому что, цитирую, «там тени ветерок, а на траве можно сесть и, если захочется, прилечь». И это такие милые подробности, которые прямо сильно облегчают восприятие дальнейшего текста. Или, например, в пире. Во вступлении собравшиеся ждут Сократа. Посылают за ним раба, а раб рассказывает, что Сократ хочет еще постоять, повтыкать в стену в коридоре. Вот и первая книга «Государство» начинается с такой рамочной композиции. Сократ рассказывает, что недавно он с главконом спускался из Афин в Пирей, чтобы принять участие в нововведенном празднике Бендидеи в честь фракийской богини охоты Бендис. Но до Пирея они не дошли, так как встретили группу других участников фестиваля, которые уговорили их остаться. Сам философский разговор начинается с того, что Сократ беседует с отцом одного из собеседников и хозяином этого дома по имени Кефал. Сократ спрашивает его о том, как Кефал нажил свое большое состояние. Кефал рассказывает, что он изначально получил большое наследство и постарался его как минимум не уменьшить. Тогда Сократ спрашивает, а в чем состоит наибольшее благо от богатства? На что Кефал отвечает, что оно дает независимость, а потому у богатого человека нет необходимости врать, воровать, он и так богат, и творить несправедливость. И тут Кефалу нужно уходить проводить священные обряды, а оставшиеся начинают большое размышление о том, что же такое справедливость. Давайте опишем основных участников. Сократ – главный персонаж диалогов Платона, через которого во многом говорит сам Платон. Полимарх – сын Кефала. Он, по сути, представитель старой гомеровской морали. Он дает первое и самое простое определение справедливости из серии того, что справедливость – это воздавать каждому по заслугам. Справедливо делать хорошее друзьям, а плохое врагам. На это Сократ ему отвечает, что, во-первых, ты не всегда знаешь, кто тебе на самом деле друг, а кто притворяется. И наоборот, не все, кого ты считаешь врагами, тебе на самом деле враги. И если делать зло тому, кто на самом деле тебе друг, а добро тому, кто тебе враг, то получается у нас наоборот, несправедливость. Значит, мы не можем отталкиваться от этого определения, которое кажется вроде бы очевидным. Плюс того, кому мы будем делать вред, причиненное зло сделает еще хуже. Это значит, что правило наказывать врагов и делать добро только друзьям не просто неполное, оно прямо противоречит идее справедливости, так как увеличивает количество зла в мире. Следующий участник спора – Фросимах. Для него размышления Сократа – глупая, пустая болтовня. По его определению, справедливость – это то, что выгодно сильному, а та справедливость, к которой мы привыкли, справедливость как добродетельность и стремление к выравниванию распределения благ – это, дословно, весьма благородная тупость. Фросимах – это мое открытие, мой любимый участник. Не потому, что его позиция мне близка, а потому что до прочтения «Государства» я думала, что такой этический нигилизм и реал-политик подход – это черта циничного 20-го, ну может 19 века. А тут Платон открыл мне глаза, что, по-видимому, нет. Мало того, похоже, такие артефакты свидетельствуют о здоровом философском процессе. Но вернемся к «Государству» и дебатах Сократа и Фросимаха.
Для Фросимаха быть несправедливым – это быть рациональным и эффективным. Это относится и к карманнику, но в первую очередь к тирану, порабощающему целые народы. Ведь все, включая самых угнетенных, завидуют тирану, который живет свободно и делает, что хочет. А принципиальные и неподкупные люди мало того, что ограничивают сами себя, и у них поэтому меньше шанса добиться успеха, так они еще и бесят всех окружающих. В ответ Сократ выдвигает несколько соображений. Одно из них – эффективное и успешное действие требует сотрудничества с другими. Несправедливому человеку нужны соратники для достижения своей цели. Если он последовательно, то есть полностью несправедлив, он будет относиться несправедливо ко всем, включая свой собственный народ. Однако, поступая так, он подрывает функционирование своей же группы и сам себя парализует. Несправедливые люди могут достичь коллективного успеха, но только сохранив остатки справедливости в своих отношениях. Таким образом, своим успехом они обязаны справедливости, а не несправедливости. Фросимах признает свое поражение в дебатах, но Сократ не признает, что они выяснили, что же такое справедливость. На этом заканчивается вторая книга «Государство». На остальные 8 книг основными собеседниками Сократа становятся Главкон и Адимант, старшие братья самого Платона. Адимант более такой, вдумчивый и скептичный, прагматичный. Он много какие идеи будет оспаривать. А Главкон более решительный, образованный, и видно, что он и сам любит порассуждать на философские темы. Так что Сократ, Главкон и Адимант – это слаженная философская команда, эффективно работающая в области поиска истины в споре. Итак, начиная с третьей книги «Государство», мы переходим наконец к исследованию темы идеального государственного строя. Происходит это вот как. Главкон припоминает Сократу, что в споре с Фросимахом он сказал, что справедливость – это благо не только из-за благих последствий, но и само по себе. А вот это, между прочим, надо еще доказать, так как если бы можно было творить всякую дичь без последствий, если бы, например, у тебя была шапка-невидимка, там реально упоминается капюшон Аида как мифологический пример шапки-невидимки, то кто бы отказался делать что-нибудь нехорошее, пользуясь случаем? И тут Сократ говорит, что чтобы лучше разобраться, что такое справедливость, давайте мы перейдем от масштаба личности к масштабу государства. Ведь есть же государство, которое устроено несправедливо. Значит, идя от обратного, можно представить себе идеальное справедливое государство, разглядеть в этом примере, что такое справедливость, и потом уже можно будет вернуться к вопросу справедливости в масштабе человека. По теории Сократа, люди объединяются в государство, чтобы вместе жить и обмениваться услугами. Если ты хороший землепашец, ты выращиваешь и продаешь пшеницу. Если ты хороший пекарь, то ты покупаешь пшеницу у землепашца, а ему продаешь хлеб. Происходит разделение и оптимизация труда, возникновение внутренней торговли, и все счастливы. Молодые небогатые государства живут скромной, но здоровой жизнью, простая диета и закрытие самых базовых потребностей. Однако это получается немного такая животная жизнь. А людям, конечно, хочется и украшений, и разную утварь, и кушанья, мази и благовония, а также гетер, вкусные пироги, да и чтобы всего этого было побольше. И вот этот момент по Платону становится точкой возникновения справедливости и несправедливости, потому что государство становится больше, богаче, а значит ему понадобится расширение территорий, чтобы прокормить больше людей, а значит придется вести войны, а значит у нас возникает новый класс – войны. Причем не гражданское ополчение, а именно профессиональная армия. В Афинах во времена Платона в обычной жизни ремесленник, торговец или землепашец, во-первых, сначала голосуют за очередной военный поход, а во-вторых, в случае коллективного согласия, вооружает себя и в этот военный поход отправляется. Но Платон считает, что это неправильное устройство общества, так как каждый человек на самом деле может хорошо заниматься только чем-то одним. И вот пусть он от рождения готовится заниматься только чем-то одним, например, военным делом. Появление нового типа юнитов создает очевидную проблему. Класс, профессионально занимающийся насилием, вполне может заниматься насилием и по отношению к собственным согражданам, тем более что граждане Платона, получается, добровольно разоружились.
А вот чтобы такого не происходило и вообще, чтобы управлять этой усложненной версией государства, уже нужны стражи, они же хранители, они же, по сути, правители, управляющий класс аристократии. И вот у нас сформировалась система из 3 сословий: простые граждане, ремесленники, крестьяне, торговцы, воины и стражи. Так как мы помним, каждый гражданин по Платону от рождения должен заниматься чем-то одним, то управлением государства будут заниматься только стражи. То есть государство – труд, по сути, антидемократический. Но это и не удивительно. Как я говорила, Платон пережил большой политический кризис, и он пытался ответить для себя на вопрос, почему так получилось. И он ответил так, что просто управлением должны заниматься правильные люди с благими намерениями, а то демос, то есть народ, легко поддается на манипуляции и принимает провальные решения. После формирования 3 сословий Сократ наконец приходит к определению справедливости. Справедливость в масштабе государства – это когда каждый занимается своим делом в соответствии со своей особой природой. А несправедливость, соответственно, когда ответственные задания поручают некомпетентным исполнителям. Если вернуться в масштаб человека, то сословию стражей в человеке соответствует разум, воинам – мужественная часть души, а простым гражданам – всякие околоживотные желания. Справедливой личности все части души будут заниматься своим делом. Желание сообщать о том, что нужно, разумная часть принимать решения, а мужественная принуждать к тому, чтобы слушались именно разума, а не животной части. Третья, 4 и 5 книги посвящены тому, как отобрать достаточно породистых людей, как воспитать из них идеальных стражей и как вообще будет устроено общество, в котором вся эта госмашина будет таким образом работать. Когда в описании жизни стражей Сократ доходит до того, что у них не будет ни личной собственности, ни личных денег, Адимант говорит, что как-то слишком жестко получается. На это Сократ отвечает, что да ты не понимаешь, это будут такие люди, мы их так правильно воспитаем, что они реально будут счастливы от такой жизни. И дальше он раскрывает, как же так их воспитать. Думаете, бежевые мамы перегибают палку с контролем и ранним развитием? Платон не просто вводил для подрастающих стражей строго регламентированный внешний вид, но также кучу других ограничений. Нельзя рассказывать им неправильные мифы, например, Гомера и Гесиода. Им нельзя читать слишком расслабляющие или слишком веселые стихи. И вообще нужно следить, чтобы игры детей не нарушали никаких законов, а то дети вырастут незаконопослушными. В этом всем можно увидеть проекцию устройства спартанского общества. Спарта выиграла в Пелопоннесской войне, и это сильно подкосило веру афинского народа в эффективность демократии. Есть параллели между тем, что предлагает Платон, и спартанскими традициями с жестким воспитанием детей и классом профессиональных военных. Возможно, идею равенства мужчин и женщин Платон тоже подрезал у спартанцев, у которых девочки до замужества занимались спортом наравне с мальчиками, а женщина могла владеть и распоряжаться имуществом. В отличие от Афин, в Спарте женщина воспринималась как полноценный партнер в самом важном деле – рождении и воспитании детей. Но Платон идет еще дальше и, во-первых, вводит полное равенство мужчин и женщин, что, как по мне, круто. То есть женщины могут быть и воинами, и правительницами, если они прошли отбор по способностям. А во-вторых, отменяет семьи. Точнее, он вводит правило того, что все дети общие, а в разные сословия мы их тоже определяем по способностям. И все это вместе позволит нам так перемешать людей в обществе, сохраняя, конечно, структуру 3 сословий, что оно будет согласовано как единый организм. После этого идеальное государство укомплектовано. Звучит довольно тоталитарно, не так ли? Давайте воспользуемся нашим преимуществом, у нас же есть свежие примеры тоталитарных государств 20 века, и сравним их идеалы с политическими идеалами Платона, и подумаем, что именно превращает утопию в антиутопию. Изначально термин «тотального государства» использовался итальянскими либералами в критике режима Муссолини, типа правящая партия захватила всю власть в стране. Однако Муссолини достаточно быстро сориентировался и стал использовать это как позитивный термин. Типа тотальное государство, говорите? Да, это именно то, к чему мы стремимся. Высшая форма единства нации. Геббельсу и Франко термин тоже понравился.
А русский философ-эмигрант Николай Бердяев охарактеризовал в своей работе «Истоки и смысл русского коммунизма» советскую систему как тоталитарную, подчеркнув истоки тоталитарности, когда коллективное становится выше личного, в российской политической традиции. Общие черты различных тоталитарных режимов следующие. Единая государственная идеология, культ лидера, одна партия и запрет инакомыслия, тотальный контроль над СМИ, массовая пропаганда, террор и слежка, контроль над экономикой и частной жизнью. Единственный пункт, в котором у государства Платона не выпало бинго, это, пожалуй, культ лидера. Возможно, это вызвано тем, что государство Платона – это не его политическая программа, по типу «голосуйте за меня, я знаю как надо», а все-таки философское произведение, в котором есть место диалогу и даже дискуссии. Платон, конечно, критиковал демократию, но он был воспитан в культуре публичных дебатов, а Сократ и вовсе любил повторять «я знаю, что я ничего не знаю». Насчет террора и слежки тоже чек только наполовину. Хоть стражи могут и должны следить за всеми аспектами жизни граждан, в том числе и за сексуальной жизнью, хотя из идеального государства можно изгонять несогласных по принципу остракизма, но именно про казни и запугивания населения Платон тоже ничего не писал. Потом мы к этому моменту вернемся. Надо сказать, что и во время пропаганды тоталитарных ценностей в Италии, Германии и Испании 30-х культ лидера, а также террор не были официально заявлены в политической программе. Да и фашизм тогда был позитивным термином, включающим в себя силу в единстве, отрицание либерализма и демократии как слабых и неработающих идеологий. Часто, когда анализируют то, почему политика фашистской Италии, Германии и Испании привела к мировой войне, концентрационным лагерям, пыткам, опытам над людьми и катастрофическим потерям, то рассматривают в основном идеологию, и в частности идею расового превосходства, популярную преимущественно в нацистской Германии. Хотя, строго говоря, в массовой пропаганде идея расового превосходства не была центральной, и это логично, превосходим мы всех, и что из этого? А центральными идеями, вокруг которых сплотилась страна, была жажда реванша и то, что для выживания нации Германии необходимо больше территорий. Но самым важным уроком 20 века было не то, что Гитлер и расизм стали как-то фу, а то, что опыт тоталитарных стран показал, можно взять любую идею высшего блага, идею единства, всеобщего равенства или сильного государства, и она превратится в абсолютное зло. Не потому что идея плохая, а потому что можно убедить людей, что за высшее благо можно платить любым количеством насилия. Тем более, если дополнительно внушить, что оппоненты не совсем люди или они это заслужили. Так что да, общество идеального государства Платона во многом тоталитарное, но его проблема не в отсутствии свободы подавления личности. Возможно, если родиться и жить только в таком обществе, то ты действительно будешь счастлив, а в том, что Платон не затронул важный философский и политический вопрос, а какими методами допустимо этого идеала достичь. Пока что вся история показывает, что если платить любую цену, ломать демократические институты, так как народ сам не знает, что ему будет во благо, ломать либеральные институты, так как индивидуальные интересы весят меньше, чем коллективные, то вместе с этим в обществе ломается и что-то такое, что позволяет ему стабильно жить и развиваться. Если вы знаете исторические примеры, которые противоречат этому тезису, пожалуйста, жду их в комментариях. Ну и нельзя рассказать о государстве Платона и не рассказать миф о пещере. Он идет в 7 книге, когда образ идеального государства уже построен и участники обсуждают детали. А как мы будем находить философов для того, чтобы они стали стражами? А какие бывают типы государственного устройства? Вот и миф о пещере отвечает на такой базовый вопрос. А как человек становится просвещенным? И Сократ описывает такую картину. Представим, что есть люди, закованные от рождения цепями таким образом, что видят только тени на стене пещеры. Тени на самом деле падают от предметов, которые проносит некоторый обслуживающий персонал этого места. Узники дают названия и описания разным теням, которые они видят. И даже если узник слышит тех, кто проносит предметы, он думает, что этот звук издает тень. А теперь представим, как бы воспринял саму эту пещеру человек, с которого сняли оковы и заставили встать, оглядеться, пройтись по пещере. Он бы вдруг столкнулся с тем, что реальный мир сильно отличается от мира теней. Он бы офигел от того, насколько все сложнее, чем он думал. А ведь эта пещера – это далеко не весь реальный мир.
Этот человек все еще никогда не был на поверхности, не видел солнце, не смог бы понять реальное назначение предметов, которые проносят, но он уже сильно продвинулся бы в познании. Потом он уже настроил бы свое восприятие так, чтобы его не слепил огонь и не пугали трехмерные предметы. Раньше же он видел только тени, тут он смог бы увидеть и мир на поверхности, и солнце. Вся эта картина описывает то, что философ проходит на пути к состоянию просвещенности. Сначала он понимает, что есть видимый нами мир, который является только проекцией реальности, а исходная, более фундаментальная реальность – это невидимый мир идей, который наше восприятие может познать только через разум. Через занятия философией и математикой человек может натренироваться и познать не только мир идей, но и главную идею, из которой происходит все прекрасное. Это идея блага. И надо сказать, постановка вопроса о том, насколько реально то, что мы считаем реальностью, насколько ограничено наше восприятие и на что может быть похожа реальная реальность, это подход, который актуален до сих пор. Причем на разных уровнях. От того, насколько картинка из соцсетей отражает жизнь, до гипотезы компьютерной симуляции. От научной фантастики до психоделики. Вопрос о возможности познания объективной реальности – это вопрос, который будоражит человечество уже тысячи лет. Как можно заметить, в государстве Платон затронул прям много важных тем. Природа справедливости, устройство идеального общества, роль воспитания, что такое познание. Он размышляет о том, что делает человека добродетельным, что делает государство справедливым и почему большинство людей довольствуются иллюзиями вместо истины. Платон показывает, что счастье возможно лишь тогда, когда каждый человек и каждая часть общества находится на своем месте и стремится к высшему благу. Его идеи стали отправной точкой для всех будущих размышлений о политике, морали и знании в западной философии, политологии, литературе и даже психологии. Он сумел в подробном большом тексте, как в янтаре, сохранить свой взгляд на проблемы современного ему общества, пусть даже в рамках одного города-государства. Можно с ним соглашаться, не соглашаться, но нам очень повезло, что этот текст вообще дошел до нас. Это дает нам прекрасную возможность сравнивать античность и наше время. Какой путь проделало человечество, какие открытия совершило, какие ошибки. Платон писал о вечных вещах – справедливости, истине, власти. Его государство – это зеркало, в котором каждый век видит себя. Поэтому, парадоксально, чем дальше мы от античности, тем ближе она к нам. Спасибо за просмотр и подписывайтесь на канал. Здесь будет много чего интересного.